Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Украина и Литва договорились о развитии стратегического партнерства двух государств на ближайшие два года. Соответствующую дорожную карту в Киеве подписали президент Украины Петр Порошенко и президент Литвы Даля Грибоускайте. Петр Порошенко во время совместной пресс-конференции сообщил, что Украина и Литва также договорились о сотрудничестве в военно-технической сфере. В частности, о поставках конкретных элементов вооружения для украинских вооруженных сил. В ходе заседания Совета президентов Украины и Литовской республики стороны обсудили сотрудничество между странами в процессе евроинтеграции. Украины, двустороннее сотрудничество в международных организациях, таких как ООН, ОБСЕ, Совет Европы и НАТО. Особое внимание было уделено вопросам энергобезопасности, сотрудничества в области энергоснабжения и энергоэффективности. Трое украинских военнослужащих погибли за сутки в зоне проведения антитеррористической операции. Боевики 56 раз атаковали позиции украинских силовиков, используя разное вооружение. Об этом сообщает пресс-центр АТО. По их данным, наибольшая активность бандформирований замечена на Луганском, Дебальцевском и Донецком направлениях. В частности, зафиксировано около 40 обстрелов позиций наших войск из артиллерийского и минометного вооружения, а также из стрелкового оружия и реактивных систем залпового огня. Для достижения своих целей боевики продолжают применять тактику живого щита, а именно обстреливают посты сил АТО с позиций оборудованных посреди жилых кварталов. Донецкий аэропорт по-прежнему под контролем украинских войск. Легендарные бойцы 95-й отдельной аэромобильной бригады Житомирщины, которые защищали Донецкий аэропорт, прибыли на ротацию. За мужество и героизм враги прозвали их киборгами. Десантники находились в Донецком аэропорту 17 дней. Они успешно и без потерь выполнили боевую задачу. По их словам, боевики постоянно атакуют аэропорт, засылают вооруженных диверсантов и устраивают засады. После короткого отдыха украинские военные вновь отправятся в зону АТО. Два терминала, старый и новый, полностью под нашим контролем. Но особенно ночью регулярно заходят диверсионные группы, которые работают с глушителем, с хорошим оборудованием, хорошо обученные, которых приходится постоянно гонять по зданию. С каждой из засады стреляют из РПГ, это реактивный гранатомет. Стреляют с СПГ, это станковый гранатомет реактивный стреляют ДШК, крупнокалиберный пулемет, стреляют утесы с прицелами. В Донецке за выходные 12 человек получили осколочные ранения. Все они госпитализированы. Об этом сообщает пресс-служба Гурсовета. Всю ночь в городе раздавались мощные залпы и взрывы из тяжелых орудий. Вследствие попадания снарядов повреждены жилые дома по улице Великоновоселковская. Также в результате массированных артобстрелов зафиксированы многочисленные повреждения газовых сетей. На некоторых участках возникли пожары. В районе Донецкой Авдеевки боевики и российские наемники потерпели поражение и отошли. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Темчук. В то же время террористы не прекращают наносить огневые удары по позициям украинской армии. Отмечены огневые позиции артиллерии противника в районе Спартака, Путиловского моста, Яковлевки в Киевском и Куйбышевском районах Донецка. Кроме того, в районе Докучаевск, Новотроицк, Ольгинка происходит дальнейшее наращивание сил боевиков. В частности, продолжается доукомплектование группировки отдельными группами и подразделениями. ОБСЕ зафиксировала минометный обстрел в районе станицы Луганской. Кроме того, мониторинговая миссия провела встречу с руководством пенитенциарной службы Луганской области. В результате было принято решение до 1 декабря эвакуировать из области всех заключенных и сотрудников исправительных учреждений. Причина – перебои с электричеством, отоплением, а также с поставкой продуктов питания. Кроме того, боевики неоднократно обстреливали ряд исправительных учреждений. Глава Луганской облгосадминистрации Геннадий Москале распорядился вырыть окопы вдоль разграничительной линии между территориями под контролями украинской власти и террористам. Об этом он сообщил в эфире одного из телеканалов. Также председатель Луганской УГА планирует остановить металлодетекторы на пунктах внутреннего пограничного контроля. Напомним, ранее генсек НАТО Йен Столтенберг сообщил, что Альянс фиксирует передвижение российской техники до разграничительной линии на Донбассе. Государственный Ащадбанк с 1 декабря полностью прекращает работу своих отделений на оккупированных территориях в Донецкой и Луганской областях. Об этом сообщает пресс-служба Щадбанка. Филиалы из населенных пунктов, подконтрольных террористам, переведут в Краматорск и Славянск. Впрочем, клиенты фенучреждения смогут обслуживаться в филиалах, расположенных на территориях подконтрольных украинской власти. Также будет увеличено количество отделений в прифронтовых населенных пунктах. К этому моменту несколько отделений Ащадбанка работали в Луганской и Донецкой областях. Проводили деньги операции по социальному обеспечению населения. Впрочем, продолжать работу там сейчас невозможно. Напомним, практически все украинские банки приостановили работу на оккупированной территории Донбасса еще летом. СБУ в Харькове задержала диверсантов, планировавших взрыв в здании райотдела милиции. Об этом сообщает пресс-служба ведомства. В ходе оперативно-розыскных мероприятий СБУ установила двух членов преступной группы. Старший из злоумышленников работал участковым инспектором райотдела, который планировалось взорвать. Его подельник был уволен из рядов МВД ранее и поддерживал тесные отношения с коллегой по прежней работе. Взрывное устройство планировалось включить в период наибольшего скопления людей в помещении райотдела. Во время обыска по месту жительства – Одного из злоумышленников была обнаружена так называемая прилипающая мина СПМ. Ее планировалось использовать для совершения теракта. По данному факту, следственный райотдел управления СБУ в Харьковской области открыл уголовное производство. Оперативно-следственные действия продолжаются. Запад должен усилить санкции против России. Об этом заявил заместитель генсека НАТО Александр Вержбов. По его словам, Москва целенаправленно нарушает международное право, пытается разрушить мировой порядок. Также он добавил, что пока это будет продолжаться, западные страны должны в ответ на российскую агрессию помогать Украине. США обвиняют Россию в нарушении Минских соглашений по вопросам Донбасса. Об этом заявил посол Штатов России Джон Тефт. Политик утверждают, что президенты Украины и России договорились о 12 шагах. Позиция Вашингтона, а также Берлина, Лондона и Парижа заключается в том, что президент Украины Петр Порошенко выполнил все из того, что обещал, а у российской стороны есть множество пробелов. По его словам, санкции против Федерации могут быть пересмотрены лишь только в случае выполнения Москвой всех пунктов соглашения. Войска США останутся в Польше и Прибалтике, чтобы сдержать агрессию России и обеспечить безопасность союзников. Об этом заявил командующий сухопутными силами США в Европе генерал-лейтенант Бен Ходжес. Он отметил, что американские войска останутся на территории Польши, Латвии, Литвы и Эстонии еще на год. Дальнейшая ситуация, по его словам, будет зависеть от поведения России. Напомню, контингент из нескольких сотен солдат армии США был направлен в Польшу и страны Балтии после аннексии Крыма. Это было сделано для того, чтобы заверить союзников альянса в том, что НАТО предоставит им защиту в случае угрозы со стороны России. Норвегия заморозила все политические контакты с Кремлем из-за незаконной аннексии Крыма и действий России на Донбассе. Об этом в интервью «Зеркалу недели Украины» заявила премьер-министр Норвегии Эрна Солберг. Она сообщила, что страна отзывает военных экспертов, которые работали в России за ситуацией в Украине, и отменяет все запланированные совместные маневры. Напомним, на прошлой неделе премьер-министр Норвегии посетила Киев и провела ряд встреч с украинскими должностными лицами. По их итогам договорились, что в ближайшие три года Осло будет финансово поддерживать Киев. Поезд с обломками малазийского «Боинга» прибыл из Донбасса в Харьков. В состав сопровождала группа из 15 экспертов Совбеза Нидерландов, голландских полицейских и сотрудников ОБСЕ, а также шестеро пророссийских боевиков. Из Харькова обломки отправят в Нидерланды, где будет проведена тщательная экспертиза. Их погрузили в 12 вагонов, 11 из которых были открыты, один закрытый. И, как сообщалось, эксперты собрали большую часть обломков «Боинга». Все они были осмотрены, описаны, пронумерованы и сфотографированы голландскими экспертами. Напомню, малазийский Боинг был сбит пророссийскими боевиками 17 июля. На борту находилось 298 человек. Все они погибли. Украинцы в Италии провели митинги против российской агрессии. Украинская диаспора в Риме 23 ноября собралась на массовом мероприятии по случаю годовщин Голодомора и Евромайдана, а также против российской агрессии. Акция состоялась на популярной среди туристов площади возле античного пантеона. Скандируя лозунги против политики Путина, Путина митингующие держали плакаты со слоганами «Путин вон из Украины, сегодня Симферополь, завтра Рим, Европа опомнись». Подобные акции прошли и в других городах Италии. Общие потери России за санкции и падение цен на нефть составляют 100, составят 130-140 миллиардов долларов. Об этом заявил министр финансов Федерации Антон Силуанов. Так, ограничения приводят к потере порядка 40 миллиардов долларов в год, а низкая цена на нефть обходится Кремлю в 90-100 дол... миллиардов долларов в год. Такие астрономические цифры прозвучали на Международном финансово-экономическом форуме в Москве. Напомню, в связи с напряженной ситуацией на Донбассе и эскалацией конфликта со стороны России, мировые лидеры заговорили об ужесточении санкций против Кремля. В частности, о возможности новых санкций Россию предупредили лидеры Великобритании, США и Германии. Ну и далее курсы валюты и цены на бензин. Увидимся.